Namami Nandana,
चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै सदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महाबदन्याय कृष्णप्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नाम्ने गौरतुसे नमः हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपी सह गोपिका कांत श्रीराधाकांत नमस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिय वृंदाय तुलसीदेवै प्रियाय केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रदेवी सत्यवतै नमो नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद बोल हरि कृष्ण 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 हरि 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 राम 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 बोल हरि कृष्ण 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 हरि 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 राम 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 सर्वप्रथम मेरे गुरुपाद पद्मा नित्यलीला प्रविष्णु विष्णु पाद अष्टोदर सदय श्री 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 माध भक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज के चरण कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत प्रणाम करता तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरुपाद पद्मा नित्यलीला प्रविष्ट विष्णु पाद अष्टोदर सदय श्री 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 माध भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज जी के चरणों सरज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता हूँ। उपस्थित समस्त वैष्णव वैष्णवी सभी को मैं यथाजुग प्रणाम करता हूँ। हरे कृष्ण। हे रोसी रोसी घर में बात मत करो। हरे कृष्ण। हाँ, हम लोग श्रवण कर रहे थे, ये दामोदर अष्टक का तृतीय श्लोक है, इसलिए गुरुदेव ने बड़े विस्तृत रूप में गुरुदेव ने व्याख्या किया है और बड़े मधुर मधुर रसयुक्त प्यारी प्यारी गुरुदेव ने कथा भी सुनाई, इसलिए हम लोग श्रवण कर रहे थे। इतनी त्रि की सलीला वीरानंद कुंडे सुख समत माख्यातम कृष्ण बड़ी प्यारी प्यारी मधुर मधुर लीलाओं के द्वारा संपूर्ण ब्रजवासियों को उन्होंने डूबो करके रखे थे, इसलिए गुरुदेव इसी विषय पर बहुत बहुत कथा सुनाए। इतने कथा गुरुदेव ने सुनाए जिसका कोई अंत नहीं, गुरुदेव ने इतने कथा सुनाए, इसलिए अभी तक हम उस कथा को श्रवण कर रहे थे। आज हम लोग जो चौथा नंबर श्लोकों को आज हम लोग को श्रवण करेंगे। बोले परम देव मोक्षम नमक्षणीहादपीदे बपोर्नाथ गोपाल बाल सदमी मना चपी रास्ता कि नमामि स्वरम् सच्चिदानन्द रूपम् दशकुण्डलम् गोकुल व्राजमानम्। अभी ये श्लोक को जो बोलने वाले श्री सत्यव्रत मुनि वो अपना दिव्य हृदय में कृष्ण का मधुर से मधुर लीलाओं को दर्शन कर रहे हैं। कैसे कृष्ण परस्पर दत्त होते हुए भी
Сиваратамуни в этой шлоке говорит, что Кришна, он как Барататва, он Господь всех вселенных, но все равно перед, как бы, он связан любовью, веревкой любви мамы Ишоды. И он у себя в сердце наблюдает все эти шлоки. Кришна говорит Сиваратамуни, что же ты хочешь в своей жизни? Какова твоя цель? Этот отвечает: «О Прабху, о Дева, Варишадапиха, те, которые могут давать благословение в этом мире, ты самый высший. Например, Шанкара. Хираньякашипу поклонялся Брахме. Но когда они просили, говорит, я сам смертный, как я могу себя сделать бессмертным? Тогда Хираньякашипу, он тогда начал, подумал, что я свой разум включу, и я буду... То есть меня нельзя убить ни днем, ни ночью, ни... Бхагаван Нараян говорит Друве, чего ты хочешь? Ты спроси, я тебе дам все, что ты хочешь. И тот, кто обретает бхагават-бхакти в сердце, он не спрашивает ничего. Он просто хочет любовь и служение Кришне. Поэтому Бхагаван появляется перед преданным. До этого Бхагаван не появляется. Итак, что Друва спросил? И он приводит пример, что если кто-то ищет как просто кусок стекла, находит камень Чинтамани. И вот человек, допустим, он наоборот выбрасывает Чинтамани, получает кусок стекла. Друг Махарадж говорит, что я же старший сын, мне нужно было по наследству достаться к царству. Как это получилось, что мой младший брат стал королем, и моя мать также стала как бы младшей королевой. Она по наследству, она должна стать королевой. И Друва с этим чувством справедливости, да, с обидой с такой, он пришел, совершал баджан. Но, совершая баджан, все его материальные желания ушли. И теперь он говорит, что творительные стопы, глубокие, все великие святые, очень редко достигают лотосные стопы. Но я достиг твоих стоп, поэтому мне больше ничего не нужно. Пожалуйста, даруй мне твою бхакти. Мне не нужно царство. Если хочешь дать мне что-то, то дай мне общество твоих преданных. Тогда Господь мог сказать, хорошо, ты же уже увидел меня, зачем тебе еще общество моих преданных? А Друва Махарадж отвечает, потому что ты не рассказываешь Харикатху, а преданные рассказывают Харикатху, твои преданные рассказывают Харикатху. Так, Катха, которая течет из лотосных уст перечистого преданного, если кто-то окунается в этот поток нектара Харикатхи, то Кришначу Катхупад говорит, что тогда человек легко пересекает Майю. Почему это важно? Потому что Брахма влияет на Брахму, Шиву, всех. Но ничто же говорит о других живых существах, но тот, кто
обретает чистую бхакти, тот пересекает океан материальных страданий, освобождает влияние майи. Значит, Картакур говорит, что тот, кто погружается в океан Харикатхи, то майя ничего не может сделать этому человеку. Потому что если у меня есть общество преданных, значит, Картакур, он заявляет, что майя ничего не может не сделать. Майя никак не может влиять на нас, если у нас есть общество Расика Вайшнава. Мы очень легко можем преодолеть майю. Если у нас весь нам повезет встретиться великого преданного в этой жизни, такой человек является самым лучшим меценатом, потому что он может дать все, что хочешь. Итак, Сасиаврата Муни, он говорит: «Господь, мне не нужно мокша, даже освобождение нужно». В этом мире обычные люди, к чему они стремятся? Все их цели заканчиваются дхармой, кармой, дхармой, камой, артхой и мокшей. Люди хотят жить благочестиво, религиозно, хотят зарабатывать деньги, потом хотят отправиться в рай и наслаждаться сапсарами, с рамбой и так далее. В этом материальном мире, если кто-то отставляет тело, то говорят, что вот хорошо, если он отправился в рай, будем молиться, чтобы он отправился в рай. В этом материальном мире люди считают, что рай — это высшее, чего может достичь душа. Но Сиврата Мугни, он говорит, мне даже мокша не нужна, не то что рай. Господь мог бы спросить, почему же тебе мокша не нужна? На этот вопрос отвечается, почему мокша незначительна? Второй на этот вопрос отвечает Шримад Бхагаватам, второй шлоки, который говорит, дхарма прожита кайтаво атра. Мокша считается высшим проявлением лицемерия. Почему? Потому что на самом деле все стремятся к мукте. Весь мир хочет освободиться от страданий. Почему же тогда преданный ненавидит мокшу? Может быть, он говорит, я готов пойти даже в ад. Но если ты предложишь мне Брахма Саюджа Мукти, раствориться в безличном сиянии Господа, это точно мне не нужно. Почему? Целый мир говорит, мукти, мукти. Причина в том, что джива, джива сварупа кой, кришнера нитядас. Сварупа дживы быть слугой Кришны. И это как бы ее высшая дхарма. Но что происходит, когда джива получает мокшу? Атьянтики дукха неврити. Все страдания этого материального мира уничтожаются. Человек уже не рождается, больше не умирает, но он не может ощущать счастье служения Бхагавану. Итак, мукти — это просто эгоизм, это эгоистичные желания. Почему человек хочет мукти? Потому что в этом материальном мире столько разных видов страданий. Рождение, смерть, болезни и так далее. Человек думает, я получу мукти, и все эти проблемы идут. Но что это? Где здесь Бхагаван? Где здесь место Бхагавана? Пусть он отправляется в ад. Зачем он нам нужен? Мы просто хотим сами от страданий освободиться. Зачем нам Бхагаван? Это называется высшее проявление эгоизма. Потому что сварупа дживы — быть слугой, вечным слугой Кришны. Преданный говорит, мы можем даже отправиться в ад, но мы не хотим Саюджа Мукти. Потому что если мы отправимся в ад, так или иначе, мы обретем общество преданных. И мы будем вовлечены в служение Господу. Но если мы отправимся в
Да, причем в Союзе Мукти, то, да, на огромное время мы утратим возможность служить Господу. Поэтому Шримад Бхагаватам говорит «Дхарма Проджита Кайтаватра». В этой книге нет ничего, кроме чистого преданного служения. Если вы спросите Ханумана, чего ты хочешь, Хануман скажет «Бар-бар-бар-бан-ги-ху». Снова и снова я прошу непрерывного бхакти и общества твоих преданных. Махапрабху говорит «Надханам наджанам». अवतार भक्ति अहेतु की तुई प्रभु हमें ये धन जान पुत्र परिवार नहीं करता प्रभु я не хочу ни денег ни последователей ни детей я хочу без причинной бхакти преданности твоим стопам Притрасур также говорит Na yoga siddhira punnar bhavamba samajasyatam virahaya kankai Isle Vitrasur ko jo Bhagavan bole bolo tum chahte ho kya Vitrasur говорит bole nanata prashna swarga de do sara duniya swarga jana ты хочешь в рай все хотят отправиться в рай Ram, Urvash, Menaka, красивая женщина. Вы будете находиться в садах Нандана, там растут цветы Париджата, которые выполняют любые желания. Но я не хочу туда. Если ты не хочешь в рай, может, ты хочешь выше, на высшую планету этого материального мира, на Брахмалоку? Нет, мне даже не нужен пост Брахмы. Если тебе не нужен пост Брахмы, может быть, ты хочешь Расатал, наоборот. Низшие планеты на Расаталу, у которых богатство больше, чем на Брахмалоке. Нет, нет, не нужно Расаталу. А чего ж ты хочешь? Я хочу одного. Так же, как преданные в разлуке по тебе, как в Раджавасе. В разлуке по тебе день и ночь, они испытывают чувство разлука по тебе, постоянно думая о тебе. Их ум постоянно думает о тебе. Я хочу этой разлуки, дай мне эту разлуку. Да, Бхагаван сказал, разные виды разлуки есть. К тебе какое? Аджата Пакша, Матарам Кага. Первый пример тот сказал. Так же, как вот птенец вылупился из яйца, и этот птенец, он, у него даже нету крыльев. И мама улетает, чтобы найти каких-нибудь червячков, и этот птенец, он боится, что там кошка или собака придет и съест. Если какой-то шум, то этот птенец начинает кричать. Он думает, что вот мама пришла. У него нет еще крыльев, и он не может летать. И этот маленький птенец, он постоянно думает о своей матери. Таким образом, я хочу всегда думать о тебе. Так же, как и птенец всегда ждет свою мать. Это Господь говорит, ты хочешь это освобождать? Такой вид разлуки? Витрасур отвечает, нет, потому что там есть эгоизм, потому что... Почему птенец думает о матери? Потому что мать придет и покормит его. Он не думает на самом деле о матери, он думает о том, чтобы получить пищу, зерна там какие-нибудь. Поэтому здесь есть эгоизм в этой разлуке. Есть эгоизм, я не хочу этого. А чего ж ты хочешь? Хочешь, может быть, второй пример? Так же, как теленок. Корова уходит от теленка и идет щипать траву. Корова возвращается вечером. А теленок, он мычит, зовет мать. Когда же мать придет и даст молоко? Как только вы видели теленка, как только он видит, что терева,
Снова пришла, то теленок даже... Не, как бы он все бросает и бросается к маме и начинает пить молоко, а мать, корова, начинает лизать теленка. И когда эта вацаля бхава в сердце коровы просыпается, тогда молоко появляется у нее во вымени. И целый день теленок зовет мама, мама мычит, думает о своей матери. Он говорит, я хочу целый день памятовать о тебе. Но здесь также есть эгоизм. Как только теленок попил молоко, он идет играть по своим делам и как бы не подходит к маме. Мы продолжаем звать Бхагавана, пока Господь не выполнит наше желание, а когда Он выполняет это желание, то мы забываем о Господе. Но все же это лучше, чем первый пример. В случае с птицей, он думает о еде. Птица приносит зерно, то есть она зерно, внешний объект дает птенцу. А здесь теленок думает именно о маме, то есть он как бы о молоке, потому что молоко как бы часть коровы. Потому что это молоко, это проявление ее любви, вацаля бхавы. Молоко появляется только там, где есть вацаля бхава. То есть, случай второй с коровой, он лучше, но все же там есть эгоизм. Третий вид разлуки. Например, муж уехал на 10 дней. Я сказал жене, на 10 дней я уезжаю. И жена говорит, что же я буду делать? Ты уезжаешь? Я наряжаю себя для тебя. Я готовлю для тебя. Все, что жена делает, это для мужа. Если ты видишь, что для кого я буду готовить или украшать себя? Муж говорит, нет, мне нужно уехать, важная работа, на 10 дней мне нужно уехать. И она говорит, я не умею читать. Как я узнаю, что ты, как бы, когда ты вернешься? Когда ты приедешь, он говорит, я 10 линий нарисую на стене, ты каждый день, когда будет проходить, ты черточку ставь. И когда останется одна линия, знаешь, что я приеду на следующий день. И тогда жена благочестивая, женщина, она снимает свои украшения. Почему? Потому что украшения, они для мужа. Она не украшает себя, она не готовит, потому что нет мужа. Так или иначе, она как-то поддерживает себя, и она даже не убирает дом, не украшает себя. И каждый день она пересекает одну черточку, как будто один день прошел. И как только число как бы неперечеркнутых палочек остается, ее желание встретиться с мужем, интерес растет. Два дня осталось, один день, завтра он придет. И она же всю ночь не может спать, она убирает весь дом, она готовит вкусный обед, то, что любит муж. И всю ночь она не может уснуть. И подогревает воду, чтобы для мужа, и ждет около ворот. Ждет, пока муж вернется. И как только она видит, что муж возвращается, она очень чувствует огромное счастье. Она моет стопы мужу, принимает чаринамриту, и она помогает ему услышать омовение. Помогает
намахивает мужа и предлагает разные, разные виды вкусной, вкусной пищи. Она говорит, ты не ел уже много как бы, ну, нормальной пищи уже много дней, поэтому, пожалуйста, поешь. Итак, так же, как жена, благочестивая жена имеет очень сильную привязанность к мужу, это вот ее желание встретиться с ним, она ждет именно этого мужа, именно эту личность, поэтому я, Витрасур говорит, я тоже хочу думать именно о тебе. Так же, как благочестивая жена думает о тебе. Но Вишнач говорит, пат, говорит тоже, здесь есть тоже эгоизм. Какой эгоизм? Жена зависима от мужа. Муж работает целый день. А жена заботится о муже. Почему? Потому что муж поддерживает жену, он дает деньги, одежду и так далее. Поэтому жена служит мужу. Здесь тоже есть эгоизм. Это выше, чем пример с теленком и коровой, но все же здесь тоже есть эгоизм. Здесь также пример приводит Прия-Приева. Это еще более высший пример, это пример Раджа-Гопи. То есть нету связи муж и жена, возлюбленная и возлюбленная, да? Мы служим тебе без того, чтобы получить от тебя что-то. Такой вид разлуки должен прийти к нам в сердце. На мокшу. Бхагаван дарует мукти, то есть мукти — это довольно грязная вещь, он дает мукти демонам. Он дает мукти демонам, которым убивают, которых убивают. Поэтому вайшнавы, иногда они зовут гьяни. Гьяни стремятся к мукти. Они стремятся к мукти, которые получают демоны, которых убивает Господь. Мы совершаем бхакти, чтобы обрести это мукти, то мукти, которое обретают демоны? Нет. Например, маленькое насекомое бежит к сахару, муравей. Когда она может наслаждаться? Этот муравей может ощущать вкус сахара, только если это муравей, а это сахар. А если он, если сахар, как может сахар наслаждаться сахаром? Или пациент приходит к доктору, говорит, доктор говорит, голова болит. Доктор говорит, а это режете голову, нет головы, нет проблем. Или доктор говорит, я тебе дам лекарство, и твоя боль пройдет. Философия гьяни, она в том, что пока мы живем в этом материальном мире, мы должны увлекаться во всякие вот эти вот материальные активности. Поэтому лучше мы от всего этого отрешимся и растворимся безлично. Сияние Господа. Это как будто отрезать, просто голова болит, отрезать голову. Но Бхагаван, преданные Бхагаваны, они всегда думают, что мы просто испытываем все эти беспокойства материального мира просто потому, что мы забыли о Господе. Но по милости Гуру Вайшнавов мы
как бы будем памятовать о Господе непрерывно, и автоматически мы все проблемы уйдут. Поэтому здесь эти врата Муни, Дарашки говорит, Навам Дера Мокшам, мне не нужна даже освобождение, на Мокшам Ватхима. Последнее ограничение как бы этого материального мира это такое мукти называется настоящим, какое освобождение называется настоящим. Это према. Есть према Айшварья Уттара, а есть сук Айшварья Уттара. Сук Айшварья Уттара это и он называет мукти. Но према, према Айшварья Уттара, так же, как Чатурсаны, они были Брахмачарьями раньше. Однажды с Вайкунтхи, однажды запах лотоса, который предложили стопам Господа, этот запах достиг Чатурсанов. И они, настолько, которые уже были брахмагьяни, они настолько сильно привлеклись, и спросили у Господа Брамы, у Отца, откуда этот запах. И они сказали, это ничего себе, если запах стоп так прекрасен, какой же, как же сам благоухает на рай. И они говорят Браму, Браме, если можно, мы пойдем Браму тут, на Райане, на Даршан. Я говорю, да, конечно. Когда Брама думает, Брама было беспокойство до этого, потому что я помог этим Чатурсанам наслаждаться безличным освобождением, счастьем Брамананды. И у них нет шанса встретиться, как бы привлечься на Райаны. А сейчас у них появилось желание. И, конечно, он счастлив, что они пошли на Даршан. Джанак Махарадж также был Брамагьяни. Но Рама Лакшми пришли к Джанакпури, Джанак Махарадж увидел их. Просто смотря на прекрасного Раму и Лакшмана, без каких-то колебаний он оставил счастье безличного освобождения. И полностью погрузился в красоту Рамы. Он понял, что это и есть Парабрахман. Рама был настолько удовлетворен, услышав, что Чатурсаны отправляются к Нараяне на Даршан. Потому что счастье, которое существует в Премананде, даже миллионы-миллионы вселенных не могут сравниться со счастьем Кришны, Премананды Кришны. Потом Чатурсаны отправились и увидели Нараяну, который погружен. Как бы они ощутили счастье общения с Нараяной и все их желания безличного, как бы. Они видели, что оно больше, чем счастье безличного освобождения. Поэтому преданный, когда не хочется иже мукти. Но есть четыре другие вида мукти. Сарупья, Самипья, Салокья и Саштри. Салокья значит жить на той же планете, что и Господь. Саштри значит иметь тоже богатство. Сарупья значит иметь тоже форму, как у Господа. И Самипья находиться рядом с Господом. Иногда преданные они могут принимать четыре вида этого освобождения. Но Севарат Мутник говорит, что мне нужны даже это. И счастье нахождение на Вайкунтхе мне тоже не нужно. И что же ты хочешь? И он говорит, более того, даже результат Шраванам Киртанам мне не нужен. Прохлада Махарадж говорит, когда отец спросил Прохлада Махараджа,
Чему гуру тебя научил? Какой высший урок? Тот говорит, Шаванам Киртанам Смаранам. Прохлад говорит, вначале предать как бы, тот, кто принимает прибежище стоп Гурудева и под его руководством совершает этих 9 анг-бхакти, если кто-то последует хотя бы одной анги. Если кто-то с сильной верой, решительностью хотя бы одной анги-бхакти будет следовать, то он сможет обрести Господа. Так же, как Прохлад, например, Ваясаки или Хануман. Бали, Атманиведана, Бали. В общем, пример каждой анги-бхакти есть пример человека, который, следуя ее, обретает бхакти. Но Сатьяврата Муни говорит, а мне даже это не нужно. Вопрос возникает, так что же ему нужно тогда? Навада Бхакти, 9 анг преданного служения, насколько они славны. Но Сатьяврата Муни даже их отвергает. Гурудев приводит пример. Почему Сатьяврата Муни отвергает это? Потому что Шатнарайан Госвами Махарадж, он объясняет, бхакти бывает двух видов. Вайти бхакти, рагануга бхакти. Какой бхакти же я хочу? Я хочу, что твоя форма Бала-Гопала, маленького Кришны, который пропитан любовью твоей матери, который полностью подвластен любви твоей матери, и хочу, чтобы эта детская форма появилась, всегда была в моем сердце. Если мы общаемся с преданными Вайди Бхакти, Гурдев говорил, он очень много по этому поводу рассказывал. Восьмая шлока Будишамриты Таднама Рупа Чаритади. Гурдев приводил пример здесь, что главным является Тат Анураги Джананугами. То суть всех наставлений этой шлоки описывается. И Гурдев говорит, самое главное Тат Анурагами, что человек должен быть под руководством того, кто погружен в расу, в Рашабхава. Если мы общаемся с такими преданными, если мы совершаем паракши под их руководством, то именно это приведет в нас во врадж. Когда в Джаганатхапуре Прадьюмна Мишра он пришел послушать Харикатху, он подошел к Махапрабху. Гурудев приводит пример. Харидас Такур также был там. Рай Рамана, Сварупа Дамадара, Харидас Такур, все были там. Харидас Такур повторял три лаха. Махапрабху не отправил его Харидас Такуру. Он отправил Прадьюмна Мишру к Рай Рамананду, чтобы тот слушал Харикатху. Почему он отправил к Рай Рамананде? Но не к Харидасу Такуру, который повторял три лаха Харинам. Потому что Харидас Такур — это Брама и Прохлад. Брама Даси раз, а Прохлада раз. Бхакти Прохлада — это Гьяна, он Гьяни Бхакта. Поэтому Махапрабху отправляет Прадьюмна Мишру к Сварупе Дамодару. Гурудев много шлок переводит. То есть, какие мы приводим примеры, с какими преданными нужно общаться, чтобы мы обрели Враджа Бхакти. Гурудев приводит много шлок, раскрывая секреты этих шлок. Завтра мы их послушаем.
Наушников в комнате? Меня перестали работать. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Tati Gaur Gadadhara Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Sarvatam main apne param raja dambhude Nitya Leela Pravishnu Vishnu Pada Astuta Shishma Shakti Vidhan Narayan Goswami Maharaj Ji ke charanon mein anant koti dharma arpit karta hu तत्पश्चात कुछ बार भक्ति वेदांत श्रीधर महाराज जी के चरणों में मेरा हृदय से दंडवत प्रणाम उपस्थित वैष्णव वैष्णव के चरणों में मेरा दंडवत प्रणाम आज सुबह मंगल आरती पे रामचंद्र प्रभु говорит сегодня он говорил ал арати महाराज сказал तुम्हें नहा धो के कपड़े बदल के чтобы были Он сказал, подготовься к катхи, тогда я совершил омовение, одел чистую одежду. В общем, приготовился к катхи. Готовься. Я приготовился. Сейчас он попросил меня здесь сесть и рассказать харикатху. Я слышал однажды лекцию Гурудева, Я вот продолжу тему, которую сейчас рассказывал Пуршапад Шатхар Махарадж. Варешатапиха. В Самдараштике говорится, ты самый высший меценат, ты самый высший царь. Кто-то может даровать любое благословение. Но я не хочу мокши, даже мокши. То есть, если мы даже отказываемся от мокши, то следующее, что можно обрести, это как бы, счастье обитания на Вайкунтхе. Према Сева Утара и... То есть на Вайкунтхе есть два вида преданных на Вайкунтхе. Первый — те, кто просто возносит молитву, но не служит. И второй — те, кто делают служение. Джай Вижай, например, они служат Господу. Однажды Гурудев сказал мне, Служи для бхакти. Вот я говорю, у меня желание мукти, потому что с детства я написал одну строчку. Мое желание из моего сердца. Я не хочу работать, напрягаться не хочу. Желание моего сердца. Я должен тяжелой работой добиться того, чтобы ничего не делать. Поэтому я, по сути, ничего просто не хочу делать, просто сопровождение хочу. Но все братья говорит, я не хочу этого. Куда же такой человек отправляется? Начанием. Остальных тоже вещей мне не нужно. Что значит? Это же Навада Бхакти. Гурдев говорит, что Навада Бхакти ведет нас тоже два вида. Вайди. Если это Вайди Бхакти, она ведет нас на Вайкунху. А если это Рагануга,
в Рагануга, Навада Бхакти, как бы Рагануга, стрим Рагануга, она бьет на Саварадж. И Сиварата Муни говорит, мне не нужно Вади Бхакти. То Бхакти, которая ведет на Вайкунху, которая не даст мне Раджа. Мы также можем ощущать счастье, совершая Харинам Киртану. Или счастье служения в Айодхе, Раме, или на Вайкунхе. И это тоже попадает под слово Анья. И даже Дварака мне не нужна. Что мне нужно? Твоя форма, вот эта форма. Эта форма только во Врадже может быть найдена. Во Врадж без Рагануги никто не может войти. Сатьяврата Риши, Саида Мадараштака, вдохновляет нас совершить Рагануга Бхакти.